Так, ну пробег 72 950 после замены. Было что-то 69 тысяч там, короче. Маслица уже подожрал он. Было чуть выше максимума, там буквально пару миллиметров. Сейчас уже где-то к минимуму уже подходит. И у меня это. Вот, сейчас я буду делать промывочку. Ну, залью мягкую промывку, сейчас покажу какую. Вот такая она у меня будет. Сейчас я двигатель прогрею. Вот, называется она долговременная промывка двигателя. Не знаю, попробую ее. Вот тоже надо будет замешать. Сейчас двигатель прогреется до рабочей температуры. Вот, и вот на этом пробеге я сейчас ее залью, пока поезжу немножко, потом поменяю маслица.